Я буду сейчас кататься на лошадке, на ладушке. Да? Хорошо, я поняла, да. Я только съезжу. Да, да. Давай сейчас погладим ладушку. Давай погладим. Погладь. Можно И погладить. Соня погладь. Иди, Соня, погладь. Не Погладь. бойся, не бойся. Мы же будем сейчас кататься на лошадке. Вот, погладь, погладь. Вот тебе Сонечка, погладь Сонечкой. Сонечкой погладь. Ух ты! Умничка какая. Ух ты! Такая смелая девочка. Вот умничка. А что ладушка любит слушать? Яблоко. Яблочко. А яблочко с собой взять. Ой, класс, да? Какая смелая девочка. Это мать. Будем кататься на лошадке? Будем на ладушке кататься? Давай, сядем сюда, а Сонечка помогает тебе. Да, потом на девочке. Давай, прыг-скок. Давай, прыг-скок. Ну, не так прыг-скок, вот так. Вот так. Опа. Держись вот сюда, Всё. держись. Ой, только вы не сильно быстро держись. Не, мы медленно, медленно будем. Ну, медленно. Ну, вот по песочку идем. Да? Можно гладить ладушку. Да, умничкой за руль. Держи. То есть тебе будет удобно немножко? И так. Как на папе, да? Почти. На коне. Смотри, какая у нее постава. Ого, да? Смотри, понравится, потом будет нас каждый день водить. На ипподром будем ездить, да? Кататься на лошадке. Придется конячку покупать домой. Ходи. Покупать не любишь. Женечка, посмотри на папу. На папу посмотри, улыбнись. Скажи, ого. На коне, хочет на машине. Правильно. Лошадка наша, да? Какая у меня лошадка? Одной рукой держишься, профессионал. Женечка, ты хорошо смотришься отсюда. Женя. Да, Женечка? Как лошадка идет. Да. Да, сказала только что. Смотри, даже солнышко вышло. Да, ты Сонечка привела. Игнорируешь. А если почистить? Дядя исполком почистить площадь, вообще просто. Класс, да? Покатали.
Спасибо, лошадка. Самая смелая девочка. Спасибо лошадке. Погладь лошадку. Женечка. Погладь, лошадку. погладь, погладь. Самая смелая девочка. Да? Все. Молодец, Женя. Все, слазим, да? Давай. Умница. Умница. Да. Можешь еще погладить, поговорить с лошадкой. Молодец. Всё, осмелела. Все. Пока-пока, Женя. Ты куда ж положишь? Положишь.